Я из Орловской области. Но вы знаете, область находится, в принципе, близко от территории военных действий. И еще год назад, понимая, что прям напрямую все может произойти в нашей области, мы подали запрос в нашу администрацию. Сначала нам очень все подробно, все объяснили, все сказали, что нужно там все исправить в этих подвалах. Хорошо, мы выждали год. Ситуация ухудшается, улучшений мы не видим, и мы решили сделать еще один, второй запрос и пойти самим посмотреть вот эти наши укрытия, которые нам предлагают. Но, товарищи, какие это укрытия? Вы же понимаете, что, в принципе, это будет могила. И как сказать, и вот мы зашли в несколько подвалов, вроде бы и свет есть, вроде бы и трубы там поменены, но это нам показали хорошие подвалы. Но там столько мусора. То есть люди, если туда придут, во-первых, там ноги переломаешь, там дышать нечем. И если накроет и свалится этот дом, куда идти, где второй выход? Ни у кого. В домах нет этого второго выхода. А на вопрос о том, есть ли у нас медикаменты, есть ли у нас продукты, нам ответили, что это секретные данные. Вот так, друзья. Я хочу сказать, что мы должны опираться сами на себя, мы должны объединяться, потому что по-другому, как мы видим, никто о нас не заботится, только мы сами. И поэтому я вообще всех призываю объединяться в комитет спасения. Во-первых, мы в конце концов вспомним, что мы нормальные люди, что у нас есть коллективизм, что мы помогаем друг другу. Мы узнаем друг друга, а то сейчас все живут по своим домам и соседи не знаются. Поэтому я за комитеты спасения и всех призываю их создавать во всех домах. Спасибо.